Так, а где дорога к нашему дому? Надо бы найти. Ну что, сбежать решили, что ли? Влипали. У меня идея. И какая же? Бежим. Клэр, тебе нужно бежать. Здесь за нами гонится Мистейвил. Ты-то что стоишь? Быстрее беги, пока не слишком поздно. Вот мы как раз близко к дому. Заходим, и мы закроем дверь на ключ.